холодно было? В октябре месяц В октябре холодно. И ему песню спевали. Ты мой, не бойся ничего. Хотя бы мир поднялся целый. И мы сейчас заспеваем. Потому что, ну знаешь, по прежней жизни твоей, по медлению, мир будет восставать. І Бог нам дав покой, простив гріхи, прийняв до себе. Ну є сатана, який періоди, період і періодами буде питатися зробити тобі зло. Але з нами Бог, і мой, не бойся, нічого, хоча б би міня свої селина. Не бойся над тобой, мой щит, Будь духом, будь, будь верой, камень иди. Без страха, грозный пламени он Тебе не повредит. Иди без страха, грозный пламени он Господи во имя Иисуса Христа. На этом месте уже вот Игуменюк заключал завет с тобою, и сейчас Наташа. Благослови Господь исполнить заповеди твои, твою, Наташа и нам. Прибудь тут, да и ты тут. Благослови нас. Аминь. Веруешь в Иисуса Христа Сына Божьего? Верую. По вере твоей крещу во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Аминь. Все, Наташа, приветствую как сестру, как члена церкви.

С тех Христос всегда со мной, И сами меня рукой. Дневный день, дневный день, Когда Господь меня просит. О, дневный день, когда Христос Меня нашел в долине слез, Он мой теперь. Ведь сегодня не хваленья, Эту песнь поют наши уста. Благодарим, благодарим, За твою любовь благодарим. Достой да, ты вечной хвалы, За твою любовь благодарим. Сегодня Наташа приходит с утра. Ну там надо было вообще пообщаться. Она говорит, мне приснился такой сон. Ну да, что расскажи? Да. Я где-то нахожусь, ну такой полумрак, не полумрак, ну не свет, не светло. Передо мной стена. Стена, вот не вижу ни начала, ни конца ее. И в середине небольшое вот такое вот окошко. и оттуда идет свет и в этом окошке где подоконник небольшие такие плямы и я их убираю чищу чтобы мне было удобнее туда пролезть и когда я уже очистила и собралась перелезать меня кто-то силою оттянул и тот не оттянул а просто вот схватил чтобы я не прошла и я очень боялась что я что-то помешает моему крещению. Но ну, слава Богу, все обошлось. Да, Господь храны. Вот, да, вот Наташи было она долго медлила. Волка звонит. Там, где должно быть принимать крещение, лежит покойник, утопился. Уезжай езжай туда. Может, там два побачить. Вот. Ну, приїхав, тут немає покої. Тобто так враг удержує чоловіка від крещення. Слава і тобі, Господь Сватання. Цим, що вже після 60 ти аж ріжеш не так, Молодець Добре, <Adjust>. <Хорошо, реш> давай. Відкрила ти серце своє для Христа. Цей шлях ти обрала свідомо. Тож вірною будь, хоч мінливе життя, і ноги підкошує вдома. Свій шлях. Свой погляд, подноси святі небеса, щоб вера зоря не погасла, И міцно тримайся за руку Христа. Спасибо, Роди, слава Богу. Поздравляем тебя. И такая тебе от церкви Такий стишок. Господь, пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Псалом 22, 1. У меня такая открыточка. Нехай Божа любовь завжди и всюду бережет тебя. Так и ты тут решение принимала, да? Да. Да, тут там богато Скажите. кто принимал. Кстати, в Германии таких, как я, называют сеньоринами. Тебе с Богом, днем жизни не векнущий свет, Одна есть в вершине дорога, Найти ее нужно тебе, Соблазны, и манят чужие огни. Мой друг от греха и обмана, Ты сердце свое сохрани, Храни свое сердце, храни, От коварных сетей на пути, А грехов греховных страстей, Что манят твою душу сильнее. Для всех. Я чистого сердца желаю Тебе. Был, взял хлеб и возблагодарил, преломил и сказал, примите, едите, сие есть тело мое, за вас сломимое, сие творите в Мое воспоминание. И по примеру, Господа, мы также помолимся на хлеб. Единый Господь, славим и благодарим Тебя за Твою милость и любовь, что Ты совершил великий подвиг любви, взявши наши грехи, наши беззаконы.